Здравствуйте, с вами Светлана Рудометова. Я показываю вам эфирное масло фенхеля. Что оно нам дает? Сейчас осень. Многие люди осенью болеют, простужаются и кашляют и чихают. И эфирное масло прекрасно помогает от кашля. Еще что оно нам дает? Это масло против отравления, это антидот ядов. Если вы съели что-то или каких-то выпили токсических веществ, то вы можете выпить эфирное масло с кусочком хлеба, несколько капель, и эти токсины выведутся. Если вы решили бросить курить, кстати, вы тоже можете использовать фенхель, потому что фенхель антидот ядов и помогает выводить токсины, помогает испытывать отвращение к токсинам, потому что когда вы очиститесь, то вам не очень захочется уже какими-то ядами себя баловать, будь то курение или что-то еще. Что еще фенхель нам даст? Если вы едете, вы в путешествии, то фенхель поможет вам пережить смену питания. Вы можете принимать фенхель, когда вы что-то едите во время любой еды, особенно если эта еда незнакомая. Допустим, 3 раза в день по одной капле во время еды, во все время путешествия. Он будет еще мягко мочегонить, он будет лечить гастрит, он будет помогать вам адаптироваться к путешествию, к новой пище. То есть фенхель вообще незаменимое масло, где бы вы ни были. Спасибо вам, что вы со мной. До новых встреч.